Да, я верующий человек, э, на гражданке церкви посещал, молитвы читаю э, ежеве, ну, каждый вечер. Э, там молитвы я начал читать не каждый вечер, а 10-15 молитв в день. Даже э, у одного из молитвенник мы взяли, я его прочитал мотивация, мотивация моя остаться живым и оттуда выйти. Ну и первым делом это семья. Первым делом семья. Естественно, у меня есть два сына, ну, которых хотелось, которых хотелось женить. Есть крестник маленький, которого тоже надо помочь поставить на ноги аналогично племянница ну то есть э, большая же говорю мотивация моя остаться выжить это семейные как говорится не то что вопросы ну может, и вопросы даже семья